Когда-то он был признаком силы и здоровья. Богатырский храп, такое выражение было. Это, конечно, создавало иллюзию, что это что-то здоровое. Да и сегодня храп для многих – лишь досадный недостаток. Помеха для того, кто не может заснуть рядом. Но, внимание! Медики уверяют, храп не так безобиден, как кажется. Он может стать причиной смертельно опасных заболеваний. Нарушение сердечного ритма, к различным неприятным ситуациям со стороны головного мозга, сердечно-сосудистой системы, то есть в том числе инсульты, инфаркты. Но для начала разберемся, откуда берется храп. Приглядимся. Вот его звуковой источник – небный язычок. Именно он вибрирует при вдохе, издавая характерный звук. Врач-отоларинголог может понять причину храпа именно по этому язычку. Если он генетически крупные, длинные, дряблые, то, конечно, даже молодые могут храпеть. Причиной храпа может стать и ослабление мышц мягкого неба. Чаще всего это бывает у курильщиков и пожилых. Также храпят люди с хроническими болезнями носоглотки или вот такой врожденной особенностью – коротким расстоянием между задней стенкой глотки и небным язычком, как у некоторых животных. Но самая серьезная причина храпа – лишний вес. Жировая клетчатка откладывается не только наружу. Мы не только снаружи видим, что человек полный, но также жировая клетчатка откладывается и в межмышечных пространствах, сужая глотку до минимума. Вот так, по разным причинам, рано или поздно храп достигнет той стадии, когда становится опасным для жизни. Когда уже западает небо, залипает небный язычок, и человек на долю секунды, у него прекращается доступ к кислороду. Этот график – исследование сна пациента. Он страдает тяжелой формой храпа, остановками дыхания во сне. Вдумайтесь, из 5 минут сна человек не дышал 3,5 минуты. Фактически человек в это время не спит, не отдыхает, он борется за жизнь. Из-за таких остановок дыхания во сне человек может даже умереть. Или уснуть за рулем, став угрозой для жизни окружающих. Медики убеждены, храп – заболевание, которое нужно и можно вылечить. И для этого нужна операция. Правда, вместо скальпеля врачи прибегают к щадящим методам – лазеру или криохирургии, лечению холодом.